Если у нас э, государственные структуры, если сами там террористы утверждают, что есть какие-то группы террористов, которые вообще никому не подконтрольны. Но у меня отдельное мнение по поводу этой третьей силы. Я считаю, что это все фейк, причем который играет на руку в Москве, и почему-то, ну, вернее, понятно, почему и наша власти поддерживает этот фейк. Но если есть, есть третья сила, с которой невозможно договориться, о каком обмене территории может идти речь? Ну хорошо, да, наверное, да, мы убрали там оттуда, там, как договорились, мы убрали свои группы. А то, кто там чудит из РСЗО, там, град лупит, мы вообще не знаем. То есть нужно вообще понимать, кто какие гарантии дает. Как раз мы тут должны посмотреть на перемирие. Да, мы получили там какие-то подписанные непонятные документы, якобы режимы прекращения огня, а потом этого режима прекращения огня нет. Как можно вообще договориться с людьми, которые... Ну, вообще я принципиально против вообще разговора с террористом, как это делается во всем цивилизованном мире. Но раз уже, если уже украинская власть пошла на такие шаги, то давайте спросим, а где была хоть одна договоренность, а пытаются уже договориться давно, которую бы выполнили террористы? О каком обмене нам можно идти речь? То есть мы можем потерять то, что мы отдаем, но при этом не получить то, что нам пообещали. Надо понимать это. Это первое. Что касается Донецкого аэропорта. Я думаю, что нам изначально необходимо ответить на вопрос, для чего он нам нужен. Да, если мы собираемся проводить далее наступательные действия, а лично я считаю, что силовое решение проблемы Донбасса – это единственное возможное. Но тут уже мы должны работать в комплексе. Это уже не только, то есть, понятно, готовить свою армию для этого, ну и вообще вооруженное формирование для проведения этих операций. Но одновременно это и очень большая внешнеполитическая задача для нашей дипломатии, для нашей власти. То есть, если для этого нужен Донецкий аэропорт, да, его надо держать. Если украинская власть собирается все заморозить конфликт, и все, ну, как говорят сейчас, слить, тогда возникает вопрос, а для чего там действительно ребята сейчас проливают кровь?